новую аудиторию на канале и мною ли это вам уважаемые постоянные зрители и подписчики 29 апреля в украину из германии была доставлена судя по информации из общедоступных источников уже третья современная зенитная система skynex которая нет пока на вооружении ни у одной страны мира и которая даже в арсенале немецкого бундесвера появится только в следующем 2025 году Данный комплекс ближнего радиуса действия относится к так называемой объектовой ПВО. Возможно, что первые два Skynex были отправлены сторожить небеса над Ровенской и Хмельницкой АЭС. В таком случае еще пара новейших немецких зенитных комплексов, вероятно, понадобится для прикрытия от Герани шахедов, а также от крылатых ракет, объектов под названием аэродромы базирования, ожидаемых в Украине уже также довольно скоро многоцелевых истребителей F-16. Кроме того, Skynex способна сбивать реактивные снаряды и даже мины. В состав одного комплекса входит 4 скорострельных высокоточных зенитных орудия Орликон МК-3 на мобильных платформах. Такая же мобильная радиолокационная станция с активным X-диапазонным радаром X-Star 3D и само собой передвижной пункт управления – всей системой. Имеющая калибр 35 мм пушки способны выдавать непревзойденные тысячу выстрелов в минуту. Однако с учетом использования боеприпасов с программируемым временем подрыва АХЭД по 4000 евро за один снаряд для поражения цели, как правило достаточно одной короткой очереди из 3-6 максимум 12 выстрелов. Еще один удивительный факт это начальная скорость данных боеприпасов 1600 метров в секунду, что вообще-то 4,7 маха. В состав зенитной системы также могут входить новые зенитные ракеты ближнего радиуса действия Denel Chitan Siram и даже боевые лазеры от Rain Metal. Однако с учетом того, что данная зенитная система была создана в 2021 году, пока что стопроцентно отлажена и готова к проверке в реальных боевых условиях только артиллерийская компонента комплекса, которая, впрочем, без всяких оговорок является основной для SkyNex. 35 миллиметровая пушка Arlecol MK3 устанавливается на трехосное шасси высокой проходимости MAN, либо на новое четырехосное колесное шасси от Rain Metal HX. Радиус поражения каждого орудия превышает 4 километра. Таким образом, всего лишь 4 пушки способны прикрыть территорию в 200 квадратных километров. Ну или добрых 2 трети территории украинского города Луганска, территория которого 286 квадратных километров. Дальность обнаружения РЛС Skynex до 50 километров. Стоимость одного зенитного комплекса 90,5 миллионов долларов. Еще в декабре 2022 года в Rain Metal заявляли про заказ и оплату двух зенитных систем Skynex для Силы обороны Украины на 200 миллионов, то есть с оплаченными боеприпасами и доставкой. Несмотря на первоначальные планы поставки к 2024 году, уже в апреле 2023 года немецкие союзники озвучили информацию, что оба комплекса уже были поставлены адресату. После чего в июле 2023 года пообещали усилить украинскую ПВО еще двумя комплексами Skynex для защиты украинского неба от летающего российского анала Говнета. Кроме вышеупомянутой немецкой зенитной системы, первые испытания, которые прошли в 2021 году, 11 октября прошлого 2023 года правительство Великобритании анонсировало передачу Украине своих, еще более современных, 2022 года рождения стационарных зенитных установок «Террахолк-Паладин». 11 октября анонсировала, а уже в ноябре в пакете на 123 миллиона долларов из Великобритании прибыли некоторые не указанные в открытых источниках количество данных зенитных систем. Главная задача Терахов Паладин все та же защита расположенных на Земле объектов от ударных БПЛА. Еще один суперсовременный вид вооружений для сбройных сил Украины – британский вариант с участной артиллерийской зенитной системы ближнего радиуса действия от MCI Defense System LTD, которая в смысле британская компания MCI Defense System LTD уже не первый год разрабатывает подобные полностью автоматизированные комплексы ПВО, в том числе для военно-морских судов. Ну а наземная система ПВО Террахоук Паладин, как уже было сказано, была впервые представлена в 2022 году. Пожалуй, что именно в полной автономности работы как раз и состоит главная особенность данного комплекса противовоздушной обороны. В комплекте идет даже катушка с кабелем, а также свой дизель-генератор с бесперебойником на время запуска генератора. Мачта с четырьмя радарами с активными фазированными решетками для кругового контроля воздушного пространства. Оптическая прицельная станция SATAS, являющаяся собственной разработкой компании MCI Defense Systems LTD с тепловизором и лазерным дальномером. В общем, все по высшему разряду. Современная RLS которую дополняет или, если необходимо, соблюдать скрытность, заменяет оптическая система поиска и захвата целей с дневным и ночным каналом. И все это в комплексе обеспечивает уничтожение вражеских целей в любую погоду в любое время суток. Специальное программное обеспечение британской зенитной системы ведет круглосуточное наблюдение а в случае необходимости выполняет один из запрограммированных заранее протоколов противовоздушной обороны. Непосредственно для уничтожения цели используется пушка, калибр которой можно изменить по желанию заказчика. В стандартной комплектации установка оснащается 30-миллиметровой пушкой Mark 44 Bushmaster 2 с возможным увеличением калибра до 40 мм. Ну и куда же без снарядов с программируемым временем подрыва. Как уже было сказано, для работы системы используется генератор, обеспечивающий электроснабжение для установки и станции дистанционного управления. Система ПО Террахоук Паладин способна уничтожать воздушные цели на дальности в 2 км на высоте до 2 км. Сколько Террахоуков на сегодня в Украине неизвестно. Но если указанная в СМИ цена за одну такую зенитную станцию и правда всего лишь миллион долларов, то возможно нам в Украине стоило бы объявить сбор на хотя бы пару десятков зенитных комплексов из Великобритании Террахоук-Паладин. Ну и на десерт сегодня австралийская дронобойка ЕОС Слинер от австралийской компании Electro-Optic Systems. Украинская страна заказала 100 таких боевых модулей еще весной 2023 года после чего был заключен дополнительный контракт еще на 50 зенитных установок. Позднее стало известно, что первый контракт является партией из 110 боевых модулей «Слинер», приспособленных для установки на гусеничные бронетранспортеры М-113. Еще 50 модулей заказала частная украинская компания «Практика» для установки на свои колесные МРАП бронемашины «Казак-2М», «Казак-5» или «Казак-7», Масса боевого модуля «Слинер» в 355 кг вполне допускает установку данной зенитной системы на МРАП даже легкого класса. Зенитный боевой модуль «Слинер» имеет совершенную прицельную систему, в которую кроме привычного оптико-прицельного блока и сенсора ветра входит уникальная современная RLS. Именно эту РЛС «Эхо от американской компании EchoDyne специалисты называют «маленьким произведением искусства» а конкретно малогабаритным 4D радаром с дальностью обнаружения целей до 6 км. Зенитная система EOS Liner способна наводиться и уничтожать вражеские бесплотники в любое время суток при любых погодных условиях. Система управления огнем соответствует заявленному австралийским производителям слогану «Один выстрел – одно попадание». Ну или если точнее «One shot – one kill». Вооружение зенитного комплекса автоматическая пушка М230 ЛФ Бушмастер с программатором боеприпасов калибра 30 мм. Шановні друзі, якщо YouTube якимось дивним дивом видав вам рекомендацію з цим роликом, і ви, завдячуючи своїй власній інтуїції, обрали це відео до перегляду, то тоді вам сьогодні трішечки підвезло. Звичайно, якщо ви не забули підписатися на цей незалежний та чесний канал. Сенце Вінчес, панове співгромадяни! Переможемо знанням!